Так, приветствую всех. Купил себе холодильник пару месяцев назад. Вот покатался, попробовал его. Принцип действия основан на биметалле. Подается напряжение на них, что-то возникает разница температур. И кулерами отводится тепло. Значит, когда выбирал, смотрел характеристики. Вот этот питается и от 24, и от 12, и от 220. 55 ватт у него мощность. Весит 6 килограмм, в принципе, немножко. Объем 18 литров. Вот. По инструкции он может охлаждать до -2 и нагревать до +65. Нагревать не пробовал, так как мне это не нужно. Мне нужен холодильник на улице лето. Охлаждать до -2. До минуса он у меня ни разу не охлаждал. Было до 0, но это на улице было прохладно. И в принципе в машине тоже было прохладно. Я его оставлял включенным. Сам в ней не был ночью. Вот сейчас видите, 14 градусов он держит. На улице, чтобы вы понимали, сейчас +36. Стоим, солнце нам в спину. То есть было бы солнце спереди, в кабине было бы жарче, и температуру он держал бы выше. То есть когда было на жаре, при +38, он у меня +20 держал. Вот. Но тогда у меня как бы были проблемы с проводом. Из-за того, что прикуриватели хреноватенькие, в мазе типа жигулевских стоит. Вот. Сам штекер болтался. Из-за этого грелся провод. В итоге у меня отгорел штекер. Вот здесь у меня был. Так вообще он как бы здесь сбоку. У меня был выведен вот сюда уже. Вот. И теперь он у меня подключен напрямую, значит. Выкинул я этот прикуриватель и завел там напрямую провода подключил. Вроде как бы стал работать получше. Вот теперь, включение-выключение по кнопкам. Это автоматически, это экономичный режим. Но экономичный нам по сути не нужен. И шкала, это охлаждение. Это, я так понимаю, нагрев. Ни разу ей не пользовался. Не знаю, у меня все время на 0 стоит. Ставил на снежинку. Разницы никакой нету. Вот по цене. Я его купил за 4000. Новый в магазине я точно такой же видел. Стоит 10. Вот. В конце видео скажу, стоит ли он этих денег. Давайте посмотрим внутри. Такие вот у него защелки. В принципе, нормально пользоваться можно, не напрягает. Вот у него характеристики. Вот ничего умного внутри нет, просто ящик с уплотнителями. Вот. Чтобы понимали, что такое объем 18 литров. Пятишка, все знают. Вот сюда ложится пятишка, и сверху еще одну можно положить, и он, в принципе, закроется нормально. То есть вот это примерно объем 18 литров. Для одного человека более чем достаточно. Я его продуктами ни разу забить не смог. То есть покупаю и продукты в него складываю, и еще и воду хватает охлаждать. Как правило, там полторашек воды туда ложу, чтобы сзади не катаешься, они охлаждались. Так, охлаждал как-то в нем пятишку воды. Ой, целый день катался, еле-еле он ее охладил, там, она, наверное, градусов 20 была, 25, еле-еле он ее там до 15 градусов опустил. Вот, что я могу сказать, стоит ли его покупать? 10 тысяч, я согласен, это дешевле, чем компрессорные, но компрессорные, сколько я смотрел отзывы, они морозят лучше. Разница в том, что этот можно бэушный взять, за 4000 я его купил. И, в принципе, если у вас работает кондиционер в машине, то будете пользоваться, и нормально все будет. Если не экономите, с деньгами напрягов нету, берите компрессорный новый. Про бэушный я слышал, что из них фреон начинает уходить. То есть на компрессорном не стоит экономить, потом все равно за ремонт больше отдадите. Вот. Что еще сказать? Бюджетный вариант холодильника. То есть охлаждать будет, но вот так вот. Хреноватенько. Так что, в принципе, пользоваться можно. Но если есть деньги, лучше взять компрессорный. Работает тихо. Вот сейчас он работает. То есть он не напрягает ничего. Он и ночью работает, его не слышно, когда спишь. Не как дом в холодильнике. Так, все, в принципе. Все вроде рассказал. Ручка у меня такая есть. Сейчас дальше видео покажу, что у него внутри. Я когда провод делал, тоже поснимал. Увидите, что там находится. Так, вот так вот он выглядит внутри. Ничего сложного здесь нет. Вот это, я так понимаю, и есть элементы, отводящие тепло, вентиляторы. Вот.
Вот он внутри на 220. Это вот я провода переменял, у меня там отгорели. Вывел. Но остальное я не знаю. Вот он. Вот так вот он работает. Все. Ничего сложного. Ну это так вот. На будущее. Сейчас вот буду крышку ставить назад.